зганяє всі моменти тієї времена. І от така ностальгія така, коли була в селі, знаєш, ті Так случайно полющило, що я приїхав в отні дні. Потому что, вы знаете, раньше, чтобы приехать в Украину, должны там куча бумажек, там, чтобы открывать визу. Ну, слава богу, сейчас визу подняли, уже визы не надо. Ну, гражданин Албании, не надо визу приехать в Украину. Я позвонил там в посольство и хотел готовить бумажки, чтобы приехать заранее. Ну, там мне так на шутку, знаю, говорят, что вам уже виза не нужна. Я думаю, что он шутит сам там. Человек, который там отвечал по телефону, говорит, не, уже подняли визу. И я так... Конечно, радовался, потому что надо, там, куча бумажек, сказал, там, и что поехать в Македонию, чтобы получить эту визу. И жену сразу набрали, говорю, жена, собрай вещи, завтра уезжаем. Она думает, что же, шучу. Я говорю, не, уже визу не надо, завтра уже, сейчас позвоню, там, авиакомпанию, взяли билет и сразу на следующий день улетали. А что касается игры, там, случайно тоже, потому что я сам не знал, что такая игра будет. Ну, с утра же меня сразу разбудил наш генеральный директор Спортивный директор Данилович сразу по телефону там говорит, давай, давай, Армен, принимай участие. Ну, конечно, я с удовольствием, потому что э, там я знал, что увижу всех, всех, которые раньше и били вокруг э, Ворсли. и, конечно, с удовольствием принял участие. Так получилось в прошлом туре, что за седьмое место у нас, получается, будет матч со Стали. Что бы хотел пожелать партнерам вот, э, перед этим матчем? Ну, конечно, удачи и, и, конечно, что есть мотивация. Хорошо, что есть мотивация, для чего играть. Потому что, вы знаете, в футбол, когда мотивации нет, и нет для чего играть, это сам, когда такие игры играл, тяжеловато. Потому что мотивировать парт... тренер игроков, там, конечно, тяжеловато. Ну, хорошо, что есть мотивация, хорошо, что заканчивать на седьмом месте. Ну, пусть этот год будет, как я сказал, что урок для, для всех, потому что Полтава город футбольный, я думаю, что в связи все сейчас, что произошло в Украине с футболом, я думаю, что Полтава должна была была выше в турнирной таблице. Ну понятно, что все были проблемы, у Полтавы тоже возникли свои проблемы. Я думаю, что в этой проблеме потихонечку уже все решаются и, и надеюсь, что руководство клуба найдут методы, чтобы работать и доставить команду там, где она была и где у него место есть. Готовимся в полном режиме едем за положительным результатом вот поэтому настрой очень с боевой матч будет интересным вот мы соседи по турнирной таблице при удачном раскладе какие мы так и они можем занять седьмое место у нас такая задача стоит занять седьмое место думаем мы остались пока а на следующий сезон будет следующий сезон будет руководство поставить задачу на следующий сезон вот так готовимся пока к стали Потрібно відповідально дісти за неї на хорошій ноті закінчити виїзну ігру, щоб з гарним настроєм відпочивати в від Це націлено нас було на зібранні, на аналізи ігри. Тобто під час сезону ми отримали більш тобто колектив більш сплочувався, тобто і під кінець сезону воно, мабуть, відчувається і закріплюється результатом. Розчитай, розчитай, буде, ідіть ми ще, не бойтесь, промокнуть.